Всем привет, и это снова это хорошо, вот я выключаю, потому что оно мне не нужно пока, когда плюс-минус поеду в игру, то хотя бы разок по половине использовать вот мод меню, ну и как всегда ставь добрые уваги. Я помню что я плавно продвела, все было все хорошо. Зараз что что звездец. Ну, хороший моя не мая, ничего не мая, поэтому в портик. Фу. Так, какие у нас тут? У нас за электрический уровень. Так, самая большая комната всегда с вот навыком секунду кто сюда вас Нажми здесь чтобы открыть свой инвентарь мы можем проверить свои навыки и свои элементар... элементальные руны в любой момент во время своего путешествия а я блин не знал да ну ладно Нажми здесь, чтобы подать свои задания. Победы одного из порченного слизня, попады 3 мага, победы одного из порченного мага. Начните исследовать портал, имея на своем персонаже как минимум два предмета экипировки. получите уровень одного из ваших наражений до четвертого и так далее. Короче, потом буду в читать. 45 хп О, воздушный удар На дальняя атака Ну, это подавится Раз, два Очень удобно Ну что, поехали Раз, два Куда мы, куда мы лезем а? да, что там у нас? Цепная О, ну за ты бьешь одного, одного монстра, а там э, придается с... Цек... Не -не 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 -не. вот эта цепная молния продается другому. Сек. Не-не-не-не. Вот сюда. Вот сюда. О. Знову это. Навык боя. Раз, два, хопа фих вам там кстати да за вот этому можно походить сквозь а це было неожиданно это один из моих любимых лица раз два и тут люди... и когда там вот эта атака то там он притягивает врагов ты же можно и ты и швыряты, и все, что только захочешь. Ну, лучше вот сюда, потому что мы хп полные. Ну что, поднимемся? Куда? Ладно, зас. Куда, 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 куда? Все. Так, до уровня. А, точно. Мальчики 11 15, поэтому, ну да. О, у еще новый навык. Господи, навык... Эм. О, не-не-не-не. Не-не-не-не-не-не. Даже не думайте. Фих. Вам. Ну вот. Так, что тут у меня? Обычно, ну, как отскак скакивающей молния. Вот как это между влагами до четырех раз. Хочется это самое, что и цепна но более сильно. И сюда. <с> между цими. У <с> нас притягивает, да? Вот подаемся, как оно притягивает. Так, куда? Либо огонь, либо яд. До яда пойдем. Самый больше раз, два хороший. Давай, да. Все, я подождал, пока вы там атакуете. Добавилось проблем. Все. Вот и все. Я даю ты прикосновение. Вот сюда. Наконец-то нам на базовом ударе хотя бы хоть, хоть что нибудь будет. Так, а сейчас... О! Все. Все. Ну, короче, до босса боссик. ой, его изменили текстурку. Теперь он стал более светлым, что ли. Так-то он был полностью черный. Да. Зараз он на электрической фазе. Ох, Да-да-да. Блин, Увернулся не в ту сторону, куда надо было, ну, ладно. Блин, куда, куда, куда. Все равно задело. ну ладно. И все равно его сможет победить. Поэтому все. Отводдивиться. Получено. Один коммунительный снаряжение и статуя. Так, Давай, давайте я вам поясню. Статуя пока заблокирована. А, а если ее разблокировать, зайди как картографу. Его сама первая прокачка, и ты открываешь эту статую. Короче, она тебя хилит. Примерно на 15-10%. На процентов если покачать полностью, то на 50% тебе захилить. Ну же на полностью лис э, темный лис, то же космический лис. Первая комната отдых. Но мне она не потребная, я сразу и прихожу и о господи лепестковый бич. О, а вот и темный слизень подошел. Заметив его. Угу. Вот и сами бессучие. Все. Так. Небесного бита. И я поставлю. Лучше ей поставить. на молния. Ну, замест нее поставлю, походу. Чуть. Вот так вот сделаю. Так. Ну, мне пока что не покачка на не потребна, мне вот целый. Ну, вот так потребна. -мо. Ух, -мо, мах. Мах-мах-мах-мах-мах-мах-мах. один из самых бесючих мобби в игре. А-а! Не знаю, что вам слышать, что не там блендером. Фигачить. Опа. Ну вот и все. Что тут у нас? О редкий. Удохтынником. Ну, это сто процентов за месяц удара. Чего ты можешь прийти? Раз, два, три. То же же вот такие дальние клинок, которые я можу использовать заместь рывка. Дуже полезный. Мне вот сегодня по тем мне хп по О, Да-да. Гейм Геймовых. Не-не-не-не. Я отладок пока не буду. Лис. Ту-ту-ту-ту-ту. 400. И одна вся камня. Сняла. А вот и сюжетка. А ну... Вот ты, э, да, Як э, справы. Мана все э, хорошо идет, только э, что добавился до, до Лиса. Джо... Джора... Джора... <реклама> <реклама> Ладно. Ора. Джора, ора, короче, еит. Подожди, я узнал этот голос. Это его да, это у нас картограф. Конечно же, картограф. Но no он. Какое уд... удовольствие... Какое удовольствие снова это бачите. Ну, познакомься с Ноаном. Это, это картограф, который Помог бы с численным стражникам исследовать и понять мир из порталом. Не могу поверить, что портал снова открылся. Я в восторге. От, от продолжения раскрытия его тайн. Может быть, ты сможешь помочь мне с... одну вещь. Я только что сражался с странным видом слизня. Так, он был темно-фиолетовым. -э и и казался больше и опаснее, чем другие. Какое похие новости? По по похоже, это получа. Теперь распространение дальше. Распространение все дальше. Еще Получше. Если я правильно помню, мы выдали ее только в храме. Эт, это твоя сестра Эль... Эле... Элеонна. Она Элеонна. была первой, кто узнал о ней. Это была наша основная тема исследования, прежде чем портал закрылся. Если я могу дать тебе один совет, будь очень осторожен, имея дело с ней. Звучит так, будто мне нужно добраться до храма, если я хочу узнать больше и, возможно, найти Ле... Леону. Ты, б... ты прав, Нову. И... у тебя больше потенциала, ты доберешься до храма в не ока. Глаза. Во, нарешьте. Ну что? Ну вот, Фон... фонтан открыт. Можете использовать фонтан после победы над боссом. Восстановить 20% своих... А, нет, я там попутал. Ладно. Так, покачаем. Лучше открываем. А теперь идем покачать перса. Сюда. Раз, два, три. Ага, за каким этот уровень я просто хз. Аллань подлиться не можно. Жалко. Уменьшение время восстановления рывка уменьшит на 2 секунды. Добавить новый свод элементальной руды в ваш навык. Увеличить базовый шанс критического удара на 10% и так далее. Так, теперь у меня другой вопрос. А тут можно... А, не, я в Секунду. Не. Просто раньше в него можно было дачс, но... сделать, с БТМ я. Да, во. Вс, получено этой. Чуть повыше сделаю. Вс. А вот. Я добрался до, до леса и нашел капсулу. Так использование инвентарь и так КТП капсулы. Открыть. Угу. Что мне не выпадает? И, конечно же, шлем. А не пояс. Шарф. Использование навыка вашего персонажа увеличит физический урон от вашего следующего навыка на 40 сто ну, есть же я могу использовать пару раз рывок, и туди там будет заряжать какая-то штука. Максимум это четыре. После, после, того, когда ты будешь использовать один удар, то оно исчезнет. То есть тебе каждый раз так придется. Забота, как бы... Да-да. Теперь снаряжение. Использование, экипировать. Все. Пропустить. И теперь в ФТБ там С, є. Так. Ходить я могу. Так. Магазин доступен на ТТПТП. О, тут тут эта штука и не было, кстати. Лео. Паладин. Выживаемость 5, атака 2, мобильность 1, дальность 2, сложность 3. Угу. А, вот я, я помню, я буду гулять за его состыву. А, Арчи. Атака 4, выживаемость 2, мобильность 2, дальность 5, сложность 2. А вот, и, и наш нову, разблокировано. Нову, атака 3, выживаемость 3, мобильность 3, Дальность 3, сложность 1. Способности персонажа рывок. А кстати, а в тебе. Быстрый уход. Улиш... вашу скорость продвижения на 40% и скорость атаки на 20% на 3 секунды. А ты по 1. Уход сразу 2. Божественно мало этого предотвращает уменьшение, св... уменьшение на 2 секунды и пассивный. божественный спокой стойкость. Получение угона Сейчас в Тоже же еще пассивный и то, что надо активировать. Ежедневный магазин. Магазик. Ресы. А раньше тут вообще ничего не можно было купить. Теперь можно купить вот, кстати, я до сих пор не знаю, и уже такие стабилизаторы. Ну ладно. А зараз всем пока и до новых встреч.